Не страшно. Бойові. Костя. Георгий, у нее уже. У Анжелики. Георгий его son téléphone. Ну все, что, ты будешь с этим идти, все, смело. Класс. Хочешь всех уже? Блин, завтра дома. Смотри, а там еще что-то пушистое на камере. С папой вместе. Остаемся все здесь. Потому что у нас сегодня торжественное событие. Да. Какое событие? Торжественное открытие школы. Ты в курсе? Ну что, как успехи? C'est un arc-en-ciel. Et qu'est-ce que l'on peut utiliser? Qu'est-ce que l'on peut utiliser pour dessiner un arc-en-ciel? C'est bleu clair. Quoi d'autre? C'est ça. Voilà. Facile. Ça va. C'est vert ça. Et ça. Yes. Ça va mieux avec le français? Ça va mieux avec le français? Как дела с французским вообще? У вас в классе. Хорошо? Понимаете уже, что ли? Папа задает? Ваня завяжет? Да, вот видишь? Нет, брюки какие. Ну, здорово. Après, je pense qu'il y a d'autres villes qui seraient plus, enfin, comment dire, pas d'emprunt plus favorable, où il y a moins
Oui, mais ce qu'on s'est dit Jean-François, il y a plus de 300 000 personnes sur Odessa qui ont plus de 2 millions de dollars sur leur compte en banque à rien faire. Voilà, Oui, voilà, pour les faux frais. Pour les faux frais, voilà. Здесь классно. Ну да, конечно. Ну, это неплохой вариант. Говорит, это его любимый цвет. Ну, хорошо, что будет черный. Ну что, Цвету я коричневое все собираю, чтобы потом нужно было. вот это не отсюда. Здесь немножко перемешаны кусочки, так что попадается не отсюда. Вот это гном. Вот это. А может не гном, но не помню. Да, вот, видите? Есть. Ну, как бы, как детскую историю или все-таки журналистику? И давай четче определить. Не, ну тут On a beau essayer d'arrêter le progrès, il n'y a plus de silence, même au cœur des forêts. Mur du son, lit de fond sur nos amours. Dans 2000 on a tout le temps de faire sourire. Et pour que tu me comprennes, s'il faut te dire que je t'aime encore plus fort. Le vice-gouverneur, Господин заместитель губернатора, messieurs les ambassadeurs, madame, monsieur, chers parents, chers amis. господа послы, mesdames et messieurs, дорогие родители, дорогие друзья. Tout d'abord, merci à vous tous d'être venus ce soir, malgré la fraîcheur tout à fait inhabituelle en cette saison à Odessa. Je vais donc essayer de ne pas être trop long et soyez rassurés, dès que les discours seront finis, c'est à l'intérieur qu'auront lieu les cocktails. Прежде всего, благодарю вас за то, что вы пришли, несмотря на погоду, слишком холодную для Одессы в это время года. Поэтому я постараюсь быть очень кратким и sразу спешу вас предупредить, что как только закончатся официальные речи, внутри помещения вас ждет фуршет. C'est évidemment avec beaucoup de joie et une émotion sincère que je m'adresse à vous ce soir. Я обращаюсь сегодня к вам, конечно же, с большой радостью и искренним волнением. Merci. Avec joie parce que vous avez devant vous un homme qui fait le plus beau métier du monde. Je suis créateur d'école. Et dans ce métier, le point d'orgue, c'est quand on inaugure une nouvelle école. Pour moi, ce soir, le grand moment est arrivé. Почему я говорю с радостью? Потому что перед вами стоит человек, у которого самая лучшая профессия в мире. И я создатель школ. И в моей профессии ключевым моментом является торжественное открытие школы. И вот этот момент настал. Avec aussi beaucoup d'émotion, car cette inauguration se fait en présence des 17 ambassadeurs de France des pays de la zone Europe continentale. Почему я говорю с волнением? Потому что это открытие происходит в присутствии 17 послов Франции в странах зоны континентальной Европы.
Chers amis, pour que vous saisissiez mieux la magnitude de l'événement, je me risquerai à une comparaison footballistique. Imaginons que la municipalité de Militopol décide de créer un club de foot pour ses poussins et ses minimes, et que l'inauguration de ce petit club se déroule en présence du Paris Saint-Germain, du Bayern de Munich, du Barça, du Manchester City et du Dynamo de Kiev. Дорогие друзья, для того, чтобы вы могли понять всю грандиозность данного события, я позволю себе сделать сравнение с футболом. Представьте себе, что мэрия Мелитополя, скажем, решает создать спортивный клуб для местной детворы, и что его торжественное открытие происходит в присутствии таких клубов, как Пари Сен-Жермен, Бавария, Барселона, Манчестер Сити, Ювентус и Динамо Киев. Pour reprendre un slogan bien connu, je dirais « J'en ai rêvé, le ministère des Affaires étrangères l'a fait ». Перефразируя известное высказывание, я скажу, я об этом мог только мечтать, а вот министр иностранных дел это сделал. Pour avoir eu l'honneur de collaborer et de continuer de travailler aux côtés de plusieurs d'entre vous, je connais, mesdames, messieurs les ambassadeurs, votre attachement à l'idée du rayonnement de la France, et plus particulièrement à l'un de ses vecteurs les plus efficaces, les écoles françaises internationales. Так как я имел честь сотрудничать и продолжаю работать со многими из вас, я знаю, уважаемые дамы и господа послы, ваше стремление поддерживать престиж Франции и особенно одно из наиболее эффективных направлений – международные французские школы. Dans ces temps de budget contraint, où l'État doit en permanence trouver de nouvelles économies, je souhaite que vous voyiez dans cette école, qui n'a pas reçu 1 euro d'argent du contribuable, la démonstration que la synergie publique-privée pourrait être mise très efficacement au service du développement des écoles françaises à l'étranger. В наше время, когда, располагая ограниченными средствами, государство вынуждено постоянно сокращать бюджет, я хотел бы обратить ваше внимание на то, что данная школа не получила ни единого евро от французских налогоплательщиков. Она является удачным примером совместных усилий государства и частного предпринимательства. Именно такое сотрудничество может способствовать развитию французских школ за границей. Mais l'inauguration, c'est aussi le moment des remerciements. Торжественное открытие – это также время благодарности. Tout d'abord, merci aux 2 partenaires qui nous ont permis d'organiser la réception de ce soir, le Crédit Agricole et un grand ami de la France, M. Gouleyev. Прежде всего, спасибо 2 партнерам, которые нам помогли организовать сегодняшний прием. Это банк Crédit Agricole и большой друг Франции, господин Гулиев. Et puis, bien sûr, merci aux 35 familles qui nous ont confié ce qu'elles ont de plus cher au monde, leurs enfants. И, конечно же, я хотел бы поблагодарить 35 семей, которые доверили нам самое дорогое, что у них есть в этом мире – своих детей. Nous partageons avec vous, chers parents, la même ambition. Faire de ces enfants des citoyens européens responsables, ouverts sur le monde et porteurs des valeurs de laïcité, d'humanisme et de démocratie. Дорогие родители, у нас с вами одно и то же стремление – сделать из этих детей европейских граждан, умеющих брать на себя ответственность, открытых миру и несущих в себе светские ценности гуманизма и демократии. Merci à notre petite équipe qui relève avec brio le défi quotidien que constitue la première mise en œuvre d'une école. Merci donc Vanda, Alban, Chloé, Ekaterina, Maria, Irina, Gourvan et Bruno. Спасибо нашему маленькому коллективу, который блестяще справляется с ежедневными заботами, которые являются неотъемлемым элементом становления школы. Спасибо Ванде, Альбану, Клое, Екатерине, Марии, Ирине, Гурвану и Брюно. Merci à l'Alliance française d'Odessa de nous avoir balisé le terrain et ouvert les portes. Merci Sylvain, Anna et Paulina. Спасибо Альянс Францез Одессы за то, что они подготовили для нас почву и открыли двери. Спасибо Сильвену, Анне и Полине. Merci au service culturel de l'ambassade de France à Kiev pour leur soutien sans faille dans toutes nos démarches administratives. Merci Eric et merci Virginie.
Спасибо отделу культуры посольства Франции в Украине за их постоянную поддержку во всех административных вопросах. Спасибо Эрику, спасибо Вирджинии. Enfin, merci à vous, Monsieur Alain Rémy, notre ambassadeur à Kiev, d'avoir bien voulu accueillir puis soutenir ce projet d'une seconde école française en Ukraine. И, конечно же, спасибо вам, господин Ален Реми, наш посол в Киеве, за ваше согласие поддержать проект создания второй французской школы в Украине. J'ai eu l'occasion de découvrir et de mesurer non seulement votre parfaite connaissance de la langue russe, mais aussi votre intime connaissance de l'histoire et de la culture ukrainienne. Я имел честь узнать и оценить не только ваше превосходное знание русского языка, но также ваше глубокое понимание истории и культуры Украины. C'est pourquoi vous savez qu'aujourd'hui, nous ne participons pas à une banale ouverture d'école. Ce soir, nous refermons une parenthèse historique de 96 années. Ce soir, nous sommes les acteurs de l'histoire avec un grand H. Именно поэтому вы знаете, что сегодня мы присутствуем не на банальном открытии школы. Сегодня мы закрываем историческую эпоху. Сегодня мы являемся действующими лицами истории с большой буквы. Voici en très peu de mots cette prodigieuse histoire. Вот вкратце эта замечательная история. En 1631, le roi de France Louis XIII érige le nom de Richelieu en duché pour récompenser son exceptionnel ministre. Les armoiries des ducs de Richelieu sont un blason d'argent avec 3 chevrons de gueule. В 1631 году король Франции Людовик XIII присвоил титул герцога фамилии Ришелье, поощряя таким образом своего необыкновенного министра. Герб герцога Ришелье – это щит с 3 серебряными шевронами. 150 ans plus tard, en pleine Révolution française, Armand Emmanuel du Plessis, 5e duc de Richelieu, émigre comme beaucoup et se met au service de la Russie impériale. 150 лет спустя, во время французской революции, Арман Эммануил дю Плесси, 5-й герцог Ришелье, эмигрирует, как и многие другие в то время, и поступает на службу Российской империи. En 1803, le tsar Alexandre Ier le nomme gouverneur du village d'Odessa, qu'il transforme en ville et qu'il va développer magistralement. В 1803 году царь Александр I назначает его губернатором Одессы, которую он создаст и даст ей огромное развитие. En 1814, son successeur et premier maire d'Odessa, Louis-Alexandre Longeron, ouvre le premier établissement scolaire de la ville, le lycée Duc de Richelieu. В 1814 году его преемник и первый мэр города Одессы Эмиль Лонжерон открывает первое школьное учреждение в Одессе – лицей Дюка де Ришелье, Ришельевский лицей. Ce lycée Duc de Richelieu sera fermé en 1917 par les comités bolcheviques et les professeurs français seront priés de rentrer chez eux. Этот лицей будет закрыт большевиками в 1917 году, и французских преподавателей попросят вернуться на родину. 96 ans plus tard, le 7 octobre 2013, quelques 35 familles et 17 ambassadeurs de France célébrèrent la renaissance d'une école française à Odessa. 96 лет спустя, 7 октября 2013 года, несколько семей и 17 послов Франции отмечают возрождение французской школы в Одессе. Monsieur l'ambassadeur et monsieur le vice-gouverneur, ce sont ces 4 siècles d'histoire qui sont à l'origine du logo de notre école et qui sont représentés dans ces tableaux que j'ai la joie et l'honneur de vous offrir. Господин посол и господин заместитель губернатора, в символе нашей школы 4 века истории. Они же представлены на этой картине, которую я имею честь вам подарить. Je passe la parole à son Excellence l'ambassadeur de France, Alain Rémy. De l'Europe. Спасибо, господин Лерок. Évidemment, c'est un grand jour. Évidemment, c'est un grand jour parce que c'est un événement important, comme vous l'avez rappelé,
Безусловно, это великий день, это великое событие, как собственно было указано. D'inaugurer une école française. Открыть французскую школу. Mais c'est évidemment un jour encore plus important parce que nous inaugurons ce soir la première école française internationale à Odessa. И еще более значительным этот день является, потому что мы открываем первую международную французскую школу в Одессе. Et ce soir, nous avons reçu dans la journée d'autres bonnes nouvelles. Et je suis particulièrement heureux de pouvoir dire qu'à travers cette école, la présence française dans la ville d'Odessa, que nous considérons toujours un petit peu comme une ville, comme la ville la plus française d'Ukraine, cette présence se développe, se renforce. В течение сегодняшнего дня было много хороших новостей, но самое приятное из них заключается в том, что французский язык, французская культура в Одессе, в таком городе, который мы считаем самым французским из всех украинских городов, здесь представлена в виде международной школы. Et je veux voir dans le fait que tous les parents d'élèves, ou presque tous les parents d'élèves, ont choisi d'être là et d'affronter une température, disons, modérément chaude pendant un certain temps, montre bien l'intérêt, l'importance de cette ouverture ce soir. И огромное количество родителей, которые, несмотря на такую не совсем теплую погоду, все равно здесь, перед нами, в этом дворе, вы показываете таким образом свой интерес к нашей культуре и к тому, что сейчас происходит. Alors naturellement, quand j'ai entendu parler pour la première fois de l'intention de M. Leroc de créer une nouvelle école française, après celle qu'il avait ouverte à Sarajevo, de la créer à Odessa, j'ai été évidemment un petit peu sceptique. Когда я услышал желание господина Лерока открыть в Украине международную французскую школу, вторую для него, потому что первую, которую он открыл, она находится в Сараево, я, безусловно, был немножко скептичен. Mais c'était évidemment compté sans son expérience d'abord et sans son obstination ensuite. Но, безусловно, нужно брать в расчет и его настойчивость, и его опыт. Et je crois que c'est à lui que nous devons rendre hommage plus qu'à tous les autres participants à cette opération ce soir, car c'est lui qui a su mobiliser les efforts, mobiliser les volontés pour que ce résultat soit atteint en un délai aussi court. И именно господина Лерока мы должны благодарить за то, что все его усилия увенчались за такой непродолжительный срок таким событием, как открытие школы. Mais je serais injuste en oubliant la disponibilité, la bonne volonté des autorités d'Odessa, des autorités de la région d'Odessa et de la ville d'Odessa. Et je veux remercier l'administration régionale et la mairie, l'administration régionale qui nous fait l'honneur d'être représentée ici par un vice-gouverneur. И было бы несправедливым не сказать о том, что никакие бы наши усилия, все бы наши усилия были бы бесполезны без помощи региональной власти, без помощи губернатора Одесской области, который сегодня представлен господином Полошенковым. Alors c'est à la fois les autorités régionales et c'est à la fois le talent, la compétence de M. Leroc que nous récompensons ce soir. Et je suis particulièrement heureux de le faire avec de nombreux collègues qui sont venus de toute la région d'Europe continentale, avec Éric Fournier, le directeur qui va prendre la parole dans quelques instants et qui a souhaité que cette réunion d'ambassadeurs se tienne dans cette ville d'Odessa. Et quand il a pris cette décision, je pense qu'il avait déjà dans la tête l'idée que ce serait l'occasion d'inaugurer l'école. Хочу сказать о том, что благодаря усилиям областных властей и благодаря настойчивости Жана Франсуа эта школа была открыта. И сейчас открывается в присутствии 17 послов. И я с удовольствием передаю слово господину
господину Фурне, который, наверное, заранее знал, что будет открывать эту школу, потому что заранее приготовил интересную речь. À peu près, oui. Eric, je te passe la parole, mais je voudrais simplement dire encore une fois bravo à Monsieur Le Roc, merci, et merci à tous d'être venus ce soir. Браво, господин Лерок. Merci, cher Alain, merci, chers amis. Спасибо, дорогой Элен, спасибо, дорогие друзья. Je n'ai pas grand-chose à rajouter, sauf une petite histoire qui explique la raison de notre présence à tous ce soir. Мне практически нечего добавить, кроме одной маленькой истории, почему мы все здесь сегодня собрались. Cette histoire a commencé à Sarajevo, et je salue l'ambassadeur Roland Gilles qui est ici ce soir et qui m'a proposé un jour de rencontrer Jean-François Le Roc. Эта история началась однажды в Сараево. Господин посол Франции в Боснии и Герцеговине предложил господину Фурне встретиться с господином Лероком. Et ce soir-là, sans doute autour d'une Slivovic, nous avons décidé de construire de nouvelles écoles dans la zone d'Europe continentale. И именно в этот вечер мы решили строить новые школы французские в зоне континентальной Европы. Oui, Pilis Slivovic. Et puis, j'ai pensé à tous ces ambassadeurs qui sont des bâtisseurs, ceux que vous voyez ici, ils sont nombreux. Je voudrais rendre hommage aux ambassadeurs bâtisseurs qui sont ici ce soir. И я хочу поблагодарить всех послов Франции, которые строители, являются строителями. L'ambassadeur de France à Moscou qui soutient un projet de nouveau lycée non seulement à Moscou intramuros, mais dans la banlieue de Moscou, et une école à Екатеринбург. Посол Франции в России, который поддерживает сейчас проект создания новой школы в Москве, в пригороде Москвы, и новой школы в Екатеринбурге. L'ambassadeur de France en Azerbaïdjan qui se bat pour faire sortir de terre une nouvelle école française à Bakou. Посол Франции в Азербайджане, который сейчас пытается поднять на какой-то определенный уровень школу в Баку. Et puis aussi, je voudrais remercier Virginie Vilchange qui est à Kiev ce soir, avec qui nous avons travaillé ensemble il y a quelques années pour faire sortir de terre une école à Tbilissi, dont l'ambassadeur ici présent actuellement, Renaud Salins, poursuit le développement. И я хочу поблагодарить госпожу Виржини Вильшанж, которая сейчас в Киеве, но которая несколько лет назад помогала возродить школу в Тбилиси, и посол Франции в Грузии на сегодняшний день успешно продолжает начатое им. Je ne veux pas oublier l'ambassadeur de France à Belgrade, François-Xavier Dognaud, qui a le projet d'ouvrir une école de 6000 m². Félicitations, François-Xavier. И хочу поблагодарить господина Франсуа-Ксавье Доньо, господина посла в Белграде, который сейчас поднимает проект школы размером 6000 квадратных метров, и ему успешно это удается. Il y a bien d'autres projets dans la zone, je ne les énumère pas tous car vous avez froid. Je voudrais simplement féliciter les bâtisseurs qui sont ici ce soir. Merci à tous. И я хочу поблагодарить всех, и поскольку здесь достаточно холодно, я не буду перечислять все другие школьные проекты, но благодарю вас всех.